Здорово, меня зовут Тиф, и сегодня будут жизненные истории из моей крутой жизни, естественно, да. Короче, первая история с мертвой собакой на заборе. Как-то раз с толпой, с друзьями мы решили поехать на одну улицу на великах, естественно. Короче, решили вот мы поехать. Значит, проехали в конец улицы, да. И знаете что? Никогда вы не догадаетесь. Там была мертвая собака на заборе. Она была повешенная. То есть, она была повешенная. И как бы там у нее в животе был топор. У нее просто идет кровь, она вот как фонтаном бежит. Она висит на заборе мертвая и скулит. Выходят какие-то два пацана, начинают лупить ее палками, бедную. Мы смотрим на это все, охереваем. Смотрим, минут 10 просто стоим, да, эти пацаны все 10 минут просто ее лупили. Вот мы стоим, смотрим, выходит алабай, начинает за нами бежать, мы еле уехали. Короче, вот такой вот, как приличнее сказать, пипец, короче, с нами случился. Второй раз был в лесу, мы вообще с друзьями постоянно ищем на свою жопу приключения. И второй раз был в лесу. Мы где-то отрыли лес, я не знаю. Мы его, короче, нашли. Он за линией. Нашли мы его и пошли в него. Короче, идем мы в лесу, зашли в самую глубь. И знаете, что там было? Там, короче, гроб просто лежит незакопанный. Вот яма, там гроб, и... То есть там он сверху не закопан ничем. Мы стоим, опять-таки, охерели, стоим тоже там минут 10, не знаю, чуть меньше, может. Стоим. И знаете что? Ходит мужик с вот такой бородой. Такой, знаете, мужик высокий, почти 2 метра. Ну, старый уже, там, лет, 50 с чем-то. И он за нами начинает бежать с лопатой. Мы еле убежали. Так, это, смотрите, еще вот такой лес, да, и поле. Мы, короче, бежим по полю, за нами 3 собаки. Мы вообще тогда охерели от жизни. Помню, одному другу там даже кусок штанины, блин, оторвали собаки. Это вообще капец. Короче, давайте перейдем к третьей истории. Третья история связана с заброшкой. Мы нашли заброшенное кафе. Залезли, значит, мы в него. И там произошло 2 случая в этом кафе. Короче, вот первый случай, это когда мы там лазили, и пришла нам идея залезть на крышу этого кафе. Залезли. А там, знаете, как бы кафе, и там несколько залов, оно одноэтажное, очень маленькое даже. Ну, именно вот так. Оно, знаете, чуть выше меня, и, короче, наверное, оно где-то, 70-80 там высота. Короче, вот, если не больше. Короче, залезли. И прикиньте, просто крыша взяла и упала. Крыша упала, никто не пострадал. Ну, правда, я себе жопу отбил, но это ничего. Вторая история была, когда я пошел со своим двоюродным братом и друзьями туда. И знаете что? Вот мы как жопой чуяли, что пора уходить. Уходим, да? То есть там забор такой, знаете, высокий. Мой друг перелез, потому что он спортсмен, ему изи вообще перелезть. Я, короче, становлюсь к забору, пытаюсь залезть, смотрю назад, да, оборачиваюсь. И знаете что? Там люди с тракторами, то есть трактора заезжают и люди заходят. Вы бы знали, как мы тогда сиранули. Я перелез, ударился ребром, я вот так залез на Посмотрите, вот такой забор, я на него вот так залез и вот так сразу вот так упал. А мой брат, он как бы сам по себе, знаете, нестройного телосложения, он в меру упитанный, если так сказать. Короче, знаете что? Он просто берет и не может залезть. Я его начинаю тащить за футболку, а он еще и недовольный, он орет: отпусти, отпусти. Он начинает плакать, потому что увидел то, что там сзади люди. Там капец, короче, был. Артем, мой друг, который перелез первым, он вообще так... Это было капец. Короче, еле мы тогда убежали, нам просто очень повезло. В общем, не повторяйте никогда таких ошибок, как мы. С вами был Тиф. Всем удачи, всем пока.